Всем привет, с вами я Гагенатор, и сегодня мне было очень лень монтировать видео, но надо было уже что-то делать, потому что я не снимал где-то 10 дней. Так что сегодня я реагирую на новый клип Пятерки, Отура, Мелшера и Джака Луни. Не кашляй, он вышел прямо сегодня, так что я его еще не видел, если что. Честно. Ну, поехали. В одной HQD, в другой руке вейп. Ну, уже понятно как бы о чем. О курении. Я осуждаю, если что, вообще абсолютно против. Ну чё за тип? Ему нужен фейм, ему нужен бонг, ему бы кальянщик. Пока Кен блюет, он настоящий растафаращик. Глаза по дыму, хату в дыму, я в нем тону. Лютый замут, плюс снюс за губой. Ему хватит, пожалуй, нахер айкос и глоб. Воняют бомжами. Кури, не кашляй! Кури, не кашляй! Неважно. Ну, что я могу сейчас сказать? Я осуждаю курение абсолютно, типа. Клип. Ну, видно сразу камера, ну, как бы, не очень пиксельная. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй, чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывало башню. Не, ну, качает. Покупаю сишки или папиросы. Если на кассе спросят возраст, говорю, я взрослый. Куришь за гаражами, в туалете не забудь. Минздрав предупреждает, цели нет, есть только пу-пу-пу-пу-пу-пу. Без реки и меха тебе делать нехер. Факт! В поисках смеха куда-то поехал. Хотел найти клад свой, как капитан Морган. Не, ну, я могу сказать, что как Софья спела, потому что вообще ничего про нее не сказал. Ну, голос офигенный, вокал, все такое. Хочу так же, как это делать. Ну вот. Но, ладно. Но из пиратского у тебя только Мою электронку, так что пана. Я осуждаю, ну, типа, вдвойне, типа, курение, пиратство, типа, абсолютно. Замигала. Я перейду на дарксайд ради твоих двойных яблок. Ты крошка-пушер, так пушми, что там в пушистой заначке. Сравнение с тобой, подружки, голимая без табач. Твой колол так горяч, весь табак ты сожгла. Лишь с тобой, это факт. Курю без мундштука. Твою чашку, убивашку я забью, не выжимай. Земля перенаселена, курим ради выживания. Офигенный панч, по сути-то, ну, если вдуматься. Понимаете, ну, я разжую для тех, кто не понял. Они курят, курение, ну, убивает, как бы, очевидно. Но планета же перенаселена, и поэтому они спасают планету тем, что они курят. Ну, клип до сих пор офигенный. Я только это могу сказать по клипу. Почему Мелшер выглядит, ну, прям как дед на такой, с такой обработкой. Не, ну, реально, ну, посмотрите. Пока дед купался, вот. Как дед купался с пизжу. Беломор-канал, имена так впервые опустил мокрого. Потом еще не раз опускал мокрого. К счастью, до сих пор пока не в курсе госорганы. Я в этом деле далеко не новичок. Да прикурить любому, подходи поближе. Ты, кстати, и не знал, твоя тёлка так течёт. Теперь она мой личный поставщик жижи. Кури, не кашляй! Я что могу сказать? Ну, по тексту, ну, хороший текст. Ну, как хороший текст? Качественный текст. Вот что могу. Но, а где клип? Ну, там истории были, снимали его. Ну, я смотрел стримы, типа, нарезки, он Пятерка рассказывал там. Мы снимали там жестко. У него в Телеграме там было. Кстати, подписывайтесь на мой Телеграм. Сюда. Кури, не кашляй! Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй, чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывало башню. Кирилл, что с твоим голосом? Курил. Я реально поздоровался. Кирилл курил. Ну, как бы, очевидно, что гениальный панч,
and все такое вот. Ему было суждено. Курил на жестком режиме, как живой не пойму. Позавтракал дымом, после имперданул. Ну, я тут что-то должен комментировать, что ли? Не заметил по зоопарке электронки между пальцев, будто когти росомахи. Набираю, выдыхаю, исчезаю в облаке, словно я Бэтмен после драки. Я выхожу из тумана, да нет, не пьяный. 10-й Акуэлла под кольца, на кольца 3-5. От моей тяги не сойти с ума. Я уже поняла. Сейчас курим данж аверпаками, но было всякое. Мы колесиги все по карману, вдруг батя заставит их сесть как бананы. Уикенд смолил часто, он знает и вкус. Попробуй мою жижу, это арбуз, а это блуберри, минт, эппл, кола. Тут лишь глицеринчик, какая смола. Чувак, с тобой все в порядке, в баке не жижа, а слизь. Пока ты курил пятку, я уже курил кис. Из винограда, с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кореянке, я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, но не матранка, малыш. Зовешь себя французом, потому что паришь. Или паришь громко на пати, или тихонечко в патио. Ты сел дед. Ну, опять же, отличная игра слов. Париж, Париж. Я, кстати, по его патио. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывало башню. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Качает. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывало башню. Ну, песня, ну, качественно написано, как бы, сделано, все такое. Я осуждаю тему, как бы, но они все, видимо, курят. Я, ну, не уверен насчет Софи and... ну, короче, второго изотура. Но точно все вейпят. Вот, но я осуждаю это. Короче, ну, значит, посмотрели мы вот этот вот замечательный клип, песню послушали, так сказать. Что я могу сказать? А где клип, а? Ну, типа, вообще офигели. Типа, где? Если он выйдет, все-таки я посмотрю его, потому что, ну, раз начали, то надо заканчивать это. До конца доводить дело. Вот. Ну, короче, песня качает, панчи есть, игры слов, все такое вот. Красиво слушать, но я осуждаю тему, вот. Ну, в общем-то, спасибо за то, что смотрели мою реакцию. Ссылка на оригинал в описании. Всем пока!